Кропачеву Виталию Прошу, прошу, за необходимые... Ваша честь, я, конечно, не скажу юридическими терминами, но постараюсь довести вам свою позицию своими словами. Она исходит со следующего. То есть, на данный момент идет манипуляция фактами, которая свидетельствует о следующем. В 2014 году Шахта ГП Краснолиманская была захвачена батальоном определенным. В этот период времени, за весь период времени, до 2017 -го года до ноября месяца шахта потеряла все активы и способы развития. Это свидетельствует о справке ТПП, которая была взята бывшими собственниками в 2014 году. В тот момент был э, другой собственник и в результате 2017 года данное предприятие скатилось к нулю к абсурдному нулю не добывая практически угля не обеспечивая себя ничем я стал собственником данного предприятия в 2017 году к этому моменту у этого предприятия скопилось миллион долгов миллион обязательств не выплатить заработную плат. Отсутствие возможности проводить любые выработки и подготавливать лавы. С 2017 -го года мы начали работать. Вопрос абсурда о том, что я не могу себе что-то купить. Много уважаемый прокурор знает меня лично. И как бы четко понимает, где и что я мог себе купить в 2018 году, изменяя публичный мой статус. Поэтому... Это первый абсурд. Второй абсурд случился в 2020 году, когда шахта была захвачена небезызвестным Игорем Валерьевичем Коломойским. И 9 месяцев шахта не находилась под нашим контролем. Вот два факта, которые характеризируют работу государственного предприятия. С 2004 по 2017 год у ООО «Красная Алиманская» было украдено, согласно экспертизе, уголовным производством, которые есть, открывались, о которых, к сожалению, прокуроры умалчивают, 6,3 миллиарда гривен. В 2020 году было украдено порядка 1 миллиард 700 тысяч. После того, как были проведены следствия действия, и шахта стала под контроль с владельцем, это прошло 9 месяцев. Соответственно, за этот период накапливались долги, обязательства. И в том числе в этот период времени, я насколько помню, я извиняюсь, почему начинаю, то есть я не занимаюсь хозяйственной финансовой деятельностью предприятия ООО «Краснолюманское», но учитывая абсурдность данной ситуации, мне пришлось вникнуть, что там происходит. Так вот, наработали долгов 720 миллионов, не платя налоги никуда. Причем здесь у Краснолиманская как бы большой вопрос. Дальше министер... аудит Министерства энергетики и так далее. Он ничего не показал противоправного относительно деятельности, совместной деятельности ООО. В 2018 году, в 2018 году государственное предприятие ДП «Краснолиманка» не имело возможности платить заработной платы и прекратило любую добычу угля. Но к этому ООО «Краснолиманская» никоим образом не имела. Мало того, в 2020 году, в, 20, в 2021 году работники государственного предприятия обращались в Министерство энергетики с просьбой предоставить и выполнить программу развития государственного предприятия. ООО никоим образом не может влиять Работает ГП, не работает. У нас есть подписанный договор, исходя из того, что мне там докладывает директор, по которому мы платим, предприятие Краснолиманское платит э, за оказанные услуги. При этом, при этом, при этом, ГП Краснолиманское это единственное предприятие в Украине, которое не получает дотации государства. Единственное все остальные предприятия Украины получают дотации из бюджета Украины в военный период времени. Что касается, это что касается бездеятельности я насколько знаю, я не могу судить ДП, но я знаю как бы суть министерских программ, потому что они вообще доступны и, и, как бы там ничего сложного нету. ГП Краснолиманская надо всего-навсего было 3, миллиона 6, 3 миллиарда 600 гривен, которые ну, предоставили программу. И они в 28 году могут свободно добывать уголь. Никаких проблем нету, но это надо было начинать в 20 году. Это официальная информация, которая есть в министерстве. Чего сложного нет. Что касается инсинуации относительно я просто по пунктам то, что говорил прокурор, выписал. 9.05 есть справка налоговой инспекции о том, что не выплатили какие-то налоги, в частности НДС. Ну, давидная записка по которой. При этом КНСУ умудряется 16.05 уже дать экспертное заключение по этому делу. Ну, как бы верю во все вере, но не так быстро. Что касается самой сути, самой сути, во-первых, Удит никогда не был, возвращается, Удит никогда не был собственником ООО Краснолиманской. Это так просто, чтобы у нас не было никаких недопониманий в трактовке, что у вас там написано. А был УДИ. Это разные предприятия. Так вот, о чем идет речь. Речь идет о следующем. В определенный период времени государством было предоставлено так называемая э, нулевой акциз, ну, нулевая ставка НДС. Эта ставка НДС действовала до 1 января какого-то года, не буду спорить, там, какого не могу сказать, 21-го, допустим, 22-го 22 до 22 -го года. Но контракты все были заключены в 21 году, а уголь продается, для понимания, со строчкой 20, 30, 40 дней. Соответственно, как преподносит прокуратура? Она говорит о том, что вы получили деньги в 2022 году и не заплатили НДС. Но никто не смотрит, какой это уголь и когда он продался, когда он одрузился. Из того, что доложил мне руководитель предприятия, ни одна тонна угля с 2022 года не была продана без НДС. Что говорит о фиктивности всего происходящего процесса. Мало того, этот принцип существует сегодня. На протяжении того периода времени, когда была нулевая ставка, трейдерные предприятия поставили уголь, выиграли спорные судебные хозяйственные споры. И сегодня им платят без НДС. И будут платить, потому что законодательство мы не имеем обратной силы. И в этом трактуется немножко вот по-другому, то есть переворачиваются факты. Это может быть они не переворачиваются, а может быть некомпетентность тех людей, которые э, ну, анализируют эти справки, к сожалению. Но это есть форма. Поэтому если деньги поступили в 2022 году без НДС -а за уголь, то это деньги за проданный уголь и отгруженный в 2021 году. И так никакого, закона, э, никакого нарушения закона в этом не существует. А есть по двух фактах. Дальше, что касается там э, и так далее, в предприятии есть существуют э, споры, как в любом предприятии и хозяйстве, которые ведутся. В частности, есть споры, которые существуют есть, в данном деле Центр энерго и так далее. Центр энерго проигрывает дела, и мы как люди, которые учитывая военное положение, всегда идем навстречу и руководство. Предприятие приходит и говорит, смотрите, вы проигрываете дело. Когда вы проигрываете 300 миллионов, вы мы идем в исполнительное производство. У любого государственного предприятия возникают штрафные санкции 10%. И вы 30 миллионов заплатите с государственной компании дополнительно. И для того, чтобы это избежать, всегда есть предложение. Вы должны, должны. Ну, это нормальная аналитическая записка, которую приносят директора, и я считаю, ничего нет. Что с точки зрения наших компаний, группы компаний, там наших доходностей и так далее, то есть мы платим в бюджет, мы много помогаем, там, то, что перечислили военным, это не все то, что мы помогаем. Ну, мы просто это особо не афишируем, нам это как бы не надо. Вот мы делаем, мы делаем со спокойной душой. Поэтому, что касается сервера ГП и ООО, о, о каком-то сервере, о каком-то хранении. К сожалению, там об этом сервере узнал не сразу. Почему? По причине простой истории. Ну, вел бы точно такую деятельность, потому что на период выхода всех предприятий с Покровска, когда губернатор говорил, все вывозили куда угодно, вот все угодно. Искривленная информация относительно того, что сказали адвокаты. Задача высоко. Почему вы как бы там отдали куда-то там сервер и так далее? Это, ну, это, это постфактум. Он говорит, я мог отдать в министерство, а чего вы не отдали? Говорит, так министерство мне считает 30 тысяч гривен или 40 в месяц, а у вас бесплатно. Ну так, просто для начала. Мало того, что никто за эти деньги никто ничего не платил. Ни копейки не было уплачено за хранение какого-то имущества. У нас миллион стоит имуществ, у нас техника стоит военная, но мы же за нее деньги не берем на наших промбазах. Не берем. У нас еще некоторые военные вещи хранятся, там не надо обозначать где и как. Ну еще мы ну, спокойно к этому относимся. Поэтому это абсурдно, как бы вообще разговор ни о чем. Что касается там Серебрянской, Елены Николаевны, Кробачевой, нет ни одного свидетельского показания, нет ни одного аудио-видео, которое говорят о том, что это вот я хочу сказать о том, что я никогда не давал никому команды о неуплате каких-либо налогов. Чем это подтверждается? Военное положение в 2022 году компания красно-лиманская заплатила в бюджет 536 миллионов денег, а в 2023 заплатила 736 миллионов денег. Поэтому о каких 900 миллионов идет речь? Это абсурд какой-то, ну, это смешно, честно говоря. Но это такая, по лингвистике не хочу говорить, потому что ну, не понимаю, о чем речь. Что касается, было заявление, паспорт, три паспорта у меня. Но ну, у меня, к сожалению, два паспорта. Нашли три паспорта. Но так как в третьем паспорте я летаю постоянно в Америку, паспорт, как вы знаете, как бы когда меняешь паспорта, тебе его оставляют для того, чтобы ты мог проходить. В базе, в ДИИ, во всех моментах у меня два загран паспорта, как у любого добропорядочного гражданина а... Украины. А... Что... Что касается там министерства, то есть у меня как бы тоже хотелось бы понять факт, когда, с кем и куда я давил. Мало того, что касается непосредственно моего там э, убегания или так далее, хотел подтвердить слова адвоката. 29.02 Державное бюро расследования вносит меня э, в базу пограничную с точки зрения контроля моего выезда и въезда 27-29 она отражается в базе на что они нам дали официальное э, погранслужба нам дала официальное объяснение при этом я э, выезжаю ну не буду сказать там там 3 там, или 4 марта я выезжаю зная все уже э, грани их контроля и так далее я выезжаю за пределы Украины. И 12 марта я сюда возвращаюсь, когда все во всех базах, и меня как бы, ну, ничего сложного, что там нет, предупредили о том, что есть вот такая история, уже там нагнетается. И что это говорит только об одном, с моей точки зрения. Если бы я не хотел вернуться, я бы никуда не приехал. У меня все. Спасибо.